теперь солнце мне противопоказано. Теперь не надо на солнце выходить, сказали доктор. Выписала новую мазь. Э -э я выпросила укольчик в этот в локти. ну, там сильно мне стыдно в футболочках. Сдать опять анализы. А, лучше вы нам не кажи, короче. Значит, у нас есть два пути. Либо таблетки пить, либо уколы делать вы мне можете объяснить, что это за таблетки? Не, ну она может объяснить. Ну, это все через приводчика, потому что ну, там уж очень так все сложно. А я говорю, а не, она каже, что с балаком, балаком. А я ее говорила на вот эти вот же, чтобы сделать мне хотя бы сегодня на, ну, на локте. А она говорит, будешь принимать Теслу, Теслу. Что Тесла? Кажу, що таблетки Тесла называется, она нет, не Тесла, а как-то медленно сказала Тезел, Тезил, Тезал, Тезела, вот так как-то. И я их... А вона она кажется, они очень дорогие. Страховка их не покриває. И там, короче, придется за них это плачивать. Опять щоб не закрыла. А я говорю, подождите. Я их уже помнаты в Лас-Вегасе. Мені доктор. Да, вот эти таблетки, Тезела. Тесла, Тезела, вот так, вот, вот такое название. Помните, они очень дорогие. Бо я, мне надо шукать теперь те видео старые, вот там в ТикТоке перерыть и посмотреть, как они назывались. Я говорю, они мне не помогли. И рассказала, что он дал мне их бесплатно. Я их принимала что-то так долго, я не помню, три недели или что какой-то период я их полашусь там. И оно мне ни хрена не дало. Он говорит, да, есть такое. Кому-то они очень помогают, а кому-то они вообще не помогают. Ну, в общем, я из тех, кому ни хрена не помогает, ни солнце не помогает, ни таблетки. Вот в Украине бы не помогало почистить печеньку и организм. Ну, в общем, что мы тогда мы сошлись на том, что я опять вот забуду делать вот эти инъекции. Но оказывается, эти инъекции, они не безвредные. Это, это тоже химия. и же я хочу проверить опять твою печенку. Хотя там у меня показать ну, показатели, показатели печеночные хорошие. Но ведь, я все равно хочу на них посмотреть. И как-то печень среагирует. Ну, будем тебе их колотить уколы постоянно, да, там, там периодичностью. Ну, Лас-Вегас, допустим, там у меня три, это месяца было, ну, там по-разному. А потом, это через три месяца мы у тебя проверим, через полгода, она сказала. Проверим. И Стивен сказал, поехали что-нибудь, пере... ну, пожрём. Говорит, ты согласна, говорит, что без ужина, ну, сейчас поедим что-то, как бы, ланч будет усиленный, но без ужина. Ну, конечно, это моя тема. Раз это, в день поисты, и все приехали называется кукаут. Кукаут. Это сказать, и кровь я сдала. И опять этот. тут не говорят, зажимайте руку. Никто ничего такого не говорит. So, покажу меню. Hot dogs. Окей. Вот что и вон ствите. I Давай, your choice. Какое место привез? Ми тут ще не були. О, Кисел. Коротше, це якась забігаловка для студентів. Ми вирішили на вулиці посидіти. За всю їду заплатили 20 доларів. Я взяла, ну, конечно же, хот-дог. Т... Ой, господи, я взяла бургер, а Стивен взял хот-дог. 20 долларов. И там студенты в куче. Короче, муж американец, жадный. Жали на меня денег. И корма мне по забегаловкам. По дешевым. Я не ожидала такого. Вот это вышла замуж, думала, буду я королева тут, понимаете. По ресторанам. Но нет, муж записываем муж оказался жлобом привис якусь забегаловки со студентами заплатил 20 долларов за обед и говорит а ужина говорит не будет один раз в день ты должна есть если ты поела говорит тут сейчас это ланч на обед все ужина немає. ну а что сделаешь Зато Америка, я ж приехала сюда ради Америки, зато Америка. Я хожу, вижу красивых черных людей. Вот в чем прелесть Америки. А, еще ж я не работаю. Он говорит, ладно, говорит, не работай, говорит, но один бургер в день. Можешь не работать, говорит, но один бургер в день. Если хочешь скажи больше, то или работай. Ну что я выбрала? Я выбрала один бургер в день. Нахрена мне работать, правильно? Так я пойду мыть полы и что? Я смогу себе два бургера купить? Так я что-то толстая буду? Так я один бургер съела и все. Кровушку взяли покололи мне от псориаза уколчики. Вот это сейчас укололы дня, через три оно все сойдет на нет. И буду держаться ну, будет без пятен, ну, примерно полгода. Все, идет мой муж-тиран, несет мне бу бургер. Дешевый бургер. Ага. you see you smart woman <laughs> jesus but don't get me wrong okay if i don't get exactly the same thing you get it's not bad okay Че, обижается? Вот такая, короче, в него еда. Очешу. Я не знаю, что это такое. А, все, бургер. Сейчас будем жратушки. Вот здесь такой салатик. Из капусты. Картошка. Неплохая. Кстати, очень даже. Бургер. Очень дешевый. Стивен, это выглядит как In-N-Out. Да. Ну, надеюсь, это будет вкусно, как In-N-Out. Это для вас? Для вас. Сэнкиваринот. салатчик Я его люблю. Ммм, mm -hmm. ну папки. Якая цена такие бургеров? Ну їсти можна, нормально. Похоже на іненау. Даже 20 доларів немає.